So what you're about to experience, this is a 10-lesson seminar. It's called Srila Prabhupada, our founder of Charm. Итак, что с нами сейчас будет происходить, это семинар. Семинар состоящий из 5 уроков, которые называются Шрила Прабхупада, наш Ачарья-основатель. This seminar is actually endorsed by the GBC. Этот семинар он был введен в GBC. It said that every devotee in ISKCON should see this seminar. И там вот они рекомендуют, чтобы каждый преданный в ИСКОН прошел через этот семинар. The seminar was developed and created and developed by one Prabhupada disciple named Sureshwara Prabhu. Этот семинар разработал и составил один из старших учеников Шрилы Прабхупады, которого зовут Сурешвара Прабху. About 3 years ago. Это было около 3 лет тому назад. And since then we've been adding to it and making it more and more focused on the essential principles that make up Srila Prabhupada's teachings and the essential points that are of the nature of his personality. И с тех пор этот семинар он дополняется, разрабатывается для того, чтобы мы могли понять самую-самую суть того, каковы качества Шрилы Прабхупады и чтобы мы могли понять, кем он является для всех нас. Now the slides, everything is in English. Все слайды на английском языке. So yesterday we did a fast translation and we made a Ukrainian-Russian version of the slides. И мы, сколько успели, сделали перевод этих слайдов на русский язык, который все украинцы тоже понимают. And we should get to the first slide. That's not the first slide. This is the first slide. Это первый слайд. Srila Prabhupada, our founder Acharya, celebrating Srila Prabhupada's preeminent position in ISKCON, as well as every follower's foundational relationship with him. Шрила Прабхупада, наш Ачарья-основатель, прославляя особое положение Шрила Прабхупада в ИСКОН и особое отношение с ним каждого из его последователей. Next slide. Следующий слайд. So this slide, I mean this seminar is divided into 3 categories or philosophical categories called Sambandha, Abhideya and Prayojana. Этот семинар следует трем философским категориям: самбандха, абхидея и прайоджана. So this is from lesson 1 to 3 is sambandha. Sambandha means relationship. How we connect with Prabhupada, how we connect with the Krishna consciousness practice. И первые три урока это самбандха, и самбандха означает отношение, то есть как мы связываем себя с Шрилой Прабхупадой и как он помогает нам войти в практику. Can everyone see the screen? Все могут видеть экран? Да? No? Да или нет? Yeah. Can see the screen in the back? Там сзади видно экран? You can read it? Вы можете читать, что написано? Good, good. Okay. Хорошо. Okay. And the first one is the Guru principle. That's lesson 1. That's the one we will do today. What is Guru? What is the importance of Guru? What is the different types of Guru? И первый урок, принцип Guru. Кто собой, кто такой Guru? Каков принцип Guru? Каковы разные типы Guru? В чем важность принятия духовного учителя? And lesson 2 we'll do tomorrow. Второй урок мы проведем завтра. What is the founder Acharya? Кто такой Ачарья-основатель? What is the definition of a founder Acharya? Каково определение Ачарья-основателя? Founder Acharya differs from an Acharya, a spiritual master. Как основатель Ачарья отличается от Ачарьи и от духовного учителя? The third day we'll do Srila Prabhupada, our founder Acharya. И следующий урок, третий, будет у нас Шрила Прабхупада. How Srila Prabhupada was predicted to do this work by the Lord and by the great souls. Шрила Прабхупада, наш Ачарья-основатель, как его приход был предсказан самим Верховным Господом и великими душами, великими святыми. Now we're going to skip Prayojana.
That's the next slide. Следующий слайд это Prayojana. These are the four lessons of Prayojana. Abhideya. Abhideya, Abhideya, I'm sorry. Следующие четыре урока относятся к категории Абхидхея. His mission, how it started. Как началась его миссия. How he began ISKCON in America. Как он основал ISKCON в Америке. How Prabhupada wanted to start Vanashram. Как Прабхупада хотел установить Ванашраму. And what is our relationship to Prabhupada's mission? Finding our mission within the mission. И как мы можем, седьмой урок, как можем найти свою миссию в его миссии. We won't be doing these lessons. Эти уроки мы не будем проводить. But I have what is called student notes. Но что у меня есть, это заметки, как такие, как распечатки для студентов. So after the seminar is over, you can give me a USB stick, a port, or you can give me your email address, and I'll mail you all the information on all the lessons. И поэтому в конце семинара, в последний день, вы можете дать мне либо флешку, либо свой адрес, электронный адрес, и я вам либо отправлю по почте, либо перепишу вам на флешку все, что касается всех 10 уроков, всех весь материал. The next one is Prayojana. Следующее – это Prayojana. And these are to love is to cooperate. И это восьмой урок. Любить значит сотрудничать. Fictional Prabhupada. Девятый урок это вымысленный Прабхупада. And your Prabhupada. И десятый урок это ваш. We'll do number 9 and number 10. What is not Prabhupada? We understand what is Prabhupada, but some people have ideas that are not Prabhupada. And then we'll do number 10. Your Srila Prabhupada. Из этих вот уроков мы с вами пройдем девятый урок вымышленный Прабхупада о том, как люди представляют себе Прабхупаду таким, кем он не являлся. И десятый урок ваш Шрила Прабхупада. Next slide. Okay, now I tell you the best part of the whole seminar. И теперь я вам сказал уже самое интересное всего семинара. I don't do anything, you do everything. Я не буду ничего делать. Все будете делать вы. So I'm going to ask you questions. Я буду задавать вам вопросы. Based on what you see. На основе того, что вы видите. And you give the answers. А вы будете давать мне ответы. Do we need a microphone? Do we have a microphone for Robi? Есть ли какой-то микрофон для того, чтобы можно было вот так вот радиомикрофон передавать? Somebody who can hold the microphone and run to the roadies like that. Может быть, есть. Okay. So. Where is this scene? Who knows where this scene is? Кто знает, откуда эта фотография? Где происходит действие, которое описано на экране? Нью-Йорк. Нью-Йорк. And what year was that? Who knows? Кто знает, в каком году это было? 1966. Год. When Prabhupada first came to America, he went. This tree is famous now. They put a plaque on this tree as the place where the founder of the Hare Krishna movement gave talks like that. Теперь это вот дерево, под которым все происходило, стало знаменитым. Там сейчас стоит мемориальная доска. Написано о том, что это место, где основатель Ачарьи ИСККОН проводил свои беседы. Well, Prabhupada, this is the beginning of the beginning. Это начало. As far back as you can go in the history of our movement. Это насколько вот можно сказать самое-самое начало нашего движения. You can see all the people around it. They're just the hippies that were hanging around the park. Вы можете видеть, что люди, которые вокруг, это хиппи, которые случайно оказались в этом парке. Okay, next slide. Well, you have to do it. Who knows where this is? А кто знает, где вот это сейчас действие происходит? Anybody? Кто-то знает? New Vrindavan, right. 1972. This is Prabhupada was sitting on a Vyasasan that they made outside on a hill. Это New Vrindavan, 1972 год. Еще Прабхупада сидит на Вьясасане, которую специально сделали на холме. Там. And Prabhupada gave his famous Bhagavad Dharma lectures, which were later translated or written into a book called Bhagavad Dharma.
И Шри Прабхупада, он прочитал свои знаменитые лекции из цикла «Бхагавата Дхарма», которые потом были транскрибированы и изданы с книгой под таким же названием «Бхагавата Дхарма». I just realized you need English, right? Pardon? You can only see the English, right? Yeah. I'll speak it anyway. Okay. So, what is a guru? This is what this says. What is a guru? Здесь написано, кто такой гуру, что он собой представляет. Okay. So, what is the popular idea of a guru is... This is popular. Общепринятое понимание гуру — это... Somebody read. Кто-то может прочитать? Человек, обладающий знаниями или навыками эксперта. So in the material world, people use the word guru. В материальном мире люди используют это слово гуру. There is a guru who is a teacher of knowledge, or a guru who is expert at something. There's a sports guru, a Hollywood guru, a Bollywood guru. Есть гуру, который обладает знанием, который искусный в чем-то. Есть, например, this is the fashionable term of the word guru. Это сейчас уже модное слово, вот слово гуру. Это как человек, который является звездой Голливуда, Болливуда и так далее. We don't have a microphone for drawings. It's been working. Maybe 5-10 minutes. Yeah. Well, 5-10 minutes is coming. Okay. Микрофон будет через несколько минут, поэтому подождите. Next one. Следующий слайд. This is guru in nature. So what does it say here? Что здесь написано? Кто-то может прочитать? Гуру в природе. Someone read? A teacher in nature, a tree as a guru. A guru. What does the tea tree? What does the tree teach us? Чему учит нас дерево? Tolerance, right? Tolerance. Терпение, да? Yeah. What is the word? Терпение. Okay. All right. So these are some other terminologies of the word guru. Guru, popular idea. Gurus in nature. In the Srimad Bhagavatam, in the 11th canto, Krishna speaks of the 25 gurus. То есть есть гуру в природе, например, по 11-й песне. В общем, Бхагаватам в 25 главе, в 11 песне Бхагаватам описывается 25 гуру в природе. The wind is a guru. Ветер является гуру. The mountain is a guru. Гора является гуру. Even a prostitute, she was also a guru. Даже проститутка была гуру. So there are symbols in nature which teach us certain spiritual or material points that are very relevant to our advancement in life. Есть какие-то объекты природы, которые учат нас духовным либо материальным вещам, которые актуальны для нашей духовной жизни. Okay. So, but here's the real meaning of a guru, or the actual meaning. Но вот истинное значение слова гуру буквальное. One. Тут прочитай. Right. One who has knowledge. Тот, кто обладает знанием. Prabhupada said, guru means heavy. Прабхупада говорил, что гуру значит тяжелый. Not fat, big guy. Не то, что он такой толстый, большой такой дядька. But heavy in knowledge. Но тяжелый, обладая знанием. So, a guru means the word weighty, or though one who has is full in spiritual knowledge. То есть это тяжелый человек, который обладает духовным знанием. Okay, so. Next slide. Okay. This is from the Srimad Bhagavatam 3.25.4. It's a talk given by Prabhupada November 4th, 1974 in Bombay. And Prabhupada wrote or spoke this famous statement. Это знаменитое утверждение, которое Шри Прабхупада сделал во время своей лекции по Шримад Бхагаватам 3.25.4, которое он прочитал в Бомбее 4 ноября 1974 года. This is the definition of a guru. Это определение гуру. You can read it? Кто-то может прочитать? Go ahead. Совершенное авторитетное знание. Авторитетное знание получено посредством системы парампары, ученической преемственности. Поэтому говорится, Шрот Триям,
Шот-триям значит тот, кто услышал через систему парампары. Шот-триям и результат этого прама-ништхам. Он тверд в служении Верховной Личности Бога. Standard knowledge is received through the cyclic succession, and it says Shrotiyam. Shrotiyam means one who has heard from Parampara system. Shrotiyam, and the result is Brahmanishtam. One becomes fixed in the knowledge of Brahman, or spiritual knowledge. So this is the actual definition of a spiritual master, one who comes into cyclic succession. Nowadays you see, there are people who claim to be guru, but if they are not coming in an authorized to cyclic succession, then their position has no value, no meaning. They can speak very nicely, and they may also have followers, but they can't take their followers back to Godhead because they're not connected with Krishna in Parampara. Итак, это Шрутриям, значит, тот, кто получил знания через систему ученической преемственности Парампары. И сейчас есть много людей, которые утверждают о том, что они обладают знанием, они могут очень красиво лекции читать, много чего цитировать. Но если они не присоединены к системе Парампары ученической преемственности, то все их знания не стоит ничего. Okay. So... To be in a position of spiritual master means to be connected with Krishna through the cyclic succession. It means one also has to have a guru in the cyclic succession. And one has to know the scriptures and be able to explain transcendental knowledge and defeat all opposing arguments. Итак, гуру — это тот, кто получил это знание через цепь ученической преемственности, то есть это подразумевается, у него самого должен быть гуру. Он должен обладать знанием, которое передается через парампару, и он должен быть способен опровергнуть все аргументы тех противников, которые могут пытаться оспаривать его знание. You can ask questions during this discussion, so... Пока мы говорим, вы можете задать вопросы. Yeah. On the points that are coming up. Потому что уже прямо пошли. Okay, now, next slide. Why do we need a guru? Зачем нам нужен гуру? Who can answer that question? Why do we need a guru? Кто может ответить на этот вопрос? Зачем нам нужен гуру? Anybody? Кто-нибудь знает? Нам нужен для того, чтобы стать. Гуру — это прозрачная среда. Guru is a Vaya Media. Why do we need a Vaya Media? Why don't we just go directly to Krishna? We have a relationship with Krishna. Krishna is in the heart. А зачем нам вообще нужна эта прозрачная среда? Почему непосредственно к Кришне обратиться? Он же в нашем сердце. Почему с ним отношения не развить? In the back there. Сзади. We cannot approach directly to the president, like example from the material world. We have to go through his representatives. And in the same way, we cannot approach Krishna directly. That's true. That's one of the reasons. But there's another reason. Да, это правда. Это одна из причин. Но есть еще другая причина. We need guru in order to achieve knowledge and the procedure how to serve properly. Why don't we just read some books? А почему книжку не почитать вообще? Просто книжку не прочитать. Из книг получить это знание. Только с смирением обратившись к гуру, мы можем получить это знание, то есть помогает развивать смирение. То есть принцип гуру помогает развивать смирение, да? Гуру принцип helps us to develop humility. That's true. И это правда. Потому что мы знаем Кришну. Yeah. А потому что он знает Кришну, да? Yeah, he knows Krishna, but there's another reason. Да, он знает Кришну, но есть еще одна причина. Yeah. Yeah, that's there too. И это тоже правильно. That's important. Это важно. Krishna has set up the system, and Кришна установил систему. And he makes it his approach.
through his representative or his bona fide spiritual teacher, master. И он говорит, что чтобы к нему обратиться, надо идти через его представителя. From our perspective, why do we need a guru? Но с точки зрения нас, зачем нам guru? Why can't we become Krishna conscious without a guru? Почему мы не можем стать сознающим Кришну без гуру? In order to learn how to serve Krishna without ulterior motives, properly. Yeah, that's true. Okay, we'll go on to the slide. Okay. Here's the answer that I was looking for. Это ответ, который мы искали. Read it. Природа устроена так, что материальная деятельность, которой мы занимаемся, ставит каждого из нас в очень трудное положение. Трудности предостерегают нас на каждом шагу. Поэтому все мы нуждаемся в помощи истинного духовного учителя, способного объяснить, как достичь высшей цели жизни. Бхагавад-гита 2.7. So this is from Bhagavad-gita 2.7. By nature's own way, the complete system of material activities is a source of perplexity for everyone. In every step there is perplexity, and therefore it behooves one to approach a bona fide spiritual master who can give one proper guidance for executing the purpose of life. And this is Prabhupada's words from the purported Bhagavad Gita. So the point is that although we may be very intelligent, we can read books, still material energy is so difficult to surmount that one has to have a guide that is above the material energy. Важный момент здесь в том, что даже хотя есть книги, и в книгах есть все знания, но материальная энергия настолько непреодолима, настолько могущественна, что нам нужен кто-то, кто мог бы провести нас по этому пути, кто-то, кто находится в высшем влиянии материальной энергии. No one can overcome the effects and the attractions of the material energy simply by their own intelligence or their own abilities. Своими собственными способностями или своим разумом никто не способен преодолеть влияние материальной энергии. Стоит ли понимать, что это есть гуру, если нет гуру, если нет желания обладать материальной энергией? Is it worthy to accept guru if one doesn't want to go beyond the material nature, if he doesn't want to get liberation? Well, then if one wants to stay in the material energy, and if they accept the guru, the guru is going to drag them. He's going to force them to accept the mercy. And after a while, if they refuse to accept, they will fall away from the process. It's a good question. Because some people want a spiritual master, but they still want material happiness. Потому что есть люди, которые хотят получить духовного учителя, но при этом они еще стремятся обрести материальное счастье. So that can go on for some time. И в течение какого-то времени это может продолжаться. After a while, you're going to have to make a decision. Do I really want Krishna, or do I still want to find happiness in this material world? Но в какой-то момент времени каждому из нас придется принять решение, хочу ли я действительно Кришну, либо я хочу еще какого-то счастья в этом материальном мире. What was Arjuna's problem? В чем была проблема Арджуны? What was Arjuna's dilemma? В чем была дилемма Арджуны? He didn't want to fight. He knew Krishna was the supreme God, and still he couldn't follow the instructions to fight. Он знал, что Кришна Верховный Господь, но тем не менее не смог последовать наставлению Кришны, когда он сказал, что ему надо сражаться. So we find that and we have what we call our own Arjuna moments. И у каждого из нас будут такие же подобные ситуации, в которые попал Арджуна. We still look towards material energy for satisfaction, fulfillment, happiness, but we know that it's in the spiritual realm, but still we're chasing material life. Мы ищем высшего счастья, высшего блаженства. Мы понимаем то, что это все относится к высшему царству, к духовному, но тем не менее мы еще привязаны к материальным вещам. So another name for a guru is what? What's another name for a holy person? What's
еще другой, вот соединение слова гуру. Что, как мы называем святого человека? Саду. Саду means... Садху значит тот, кто... It means cut. Кто обрезает. To cut away our material attraction. Обрезает наши, подрезает наши материальные привязанности. So, that's the mercy. И это милость. What is the role of guru when one goes back to the spiritual world? What are his relationships with his guru after liberation? The guru will also be there. Guru там тоже будет. And it'll still be your spiritual master. Это он останется вашим духовным учителем. Because guru is eternal. Потому что гуру вечен. That personality who brings you to perfection, that is your eternal spiritual master, and you may also meet him in the spiritual world. Та личность, которая приводит вас к совершенству, это ваш вечный духовный учитель, и вы, может быть, даже и встретите его в духовном мире. He can also give you advice on how to serve Krishna in the spiritual world. Он может также дать вам советы о том, как вам служить Кришне уже в духовном мире. Although you're in full knowledge, still, out of respect and love for the spiritual master, who is an eternal liberated soul, you also take guidance. Хотя вы там уже обладаете совершенно полным знанием, но из уважения к вашему духовному учителю, который тоже является освобожденной душой, вы можете продолжать принимать у него руководство. There's a class of spiritualists who say that once you become self-realized, then you give up your guru. Есть целая категория трансценденталистов, которые говорят, что как только вы достигли освобождения, вам уже не нужен гуру. But that's like to say, when you have a mother, and then when you become a mother, you don't need your mother anymore. То же самое, что говорит, что когда у вас есть мать, вы сами становитесь матерью, и вам уже потом ваша мать не нужна. That's ungratefulness. Это неблагодарность. And it's not our understanding. Our understanding is we develop love for the spiritual master, also as we develop love for Krishna, so that relationship continues. Это не наше понимание. Мы понимаем это так, что развивая любовь к духовному учителю и развивая любовь к Кришне, поскольку эти отношения, они вечны, то есть наши отношения с духовным учителем, они продолжаются. So, as our relationship with Krishna is eternal, our relationship with that person, with that soul, that was played the part of our spiritual master in the material world, that relationship is also eternal. И поскольку наши отношения с Кришной вечны, то отношения с той душой, с той личностью, которая помогла, сыграла свою роль в том, чтобы вернуть нас в духовный мир, эти отношения также являются вечными. Does that mean that those relationships existed before our fall down to the material world? Possibly, but doesn't mean it could be, but doesn't mean it's 100%. Это могло быть, но не обязательно на 100%, что это было так. Possible. Возможно. See, the spiritual master comes in different forms. Все дело в том, что духовный учитель приходит в разных формах, в разных обликах. So life after life, you have the same spiritual master, but he appears in different forms. И жизнь за жизнью у вас тот же самый духовный учитель, который приходит в разных обликах. To bring you back to the spiritual world. Чтобы вернуть вас в духовный мир. As long as you don't give up your practice of spiritual life. Конечно же, при условии, что вы не оставляете свою духовную практику. So it's possible. И это тоже возможно. Question? Да, вопрос. Хорошо. А вот если уже сказано, развивать отношения непосредственно с Кришной, можно? То есть я не понял, еще раз. Можно ли развивать отношения с Кришной вообще? Да, можно ли. But having heard everything, shall we at all try to develop relationships with Krishna? Just have guru. Without guru?
No, it's like because Guru is inside our heart. Guru is the transparent via media. He is also called Antaryami. He represents the Super Soul, but he's an external manifestation of the Super Soul, not the Super Soul himself. He's as good as the Super Soul, but he stands outside to instruct us and guide us. Guru является прозрачной средой. Он передает наставления сверхдуши. Не значит то, что он является сверхдушой. Нет, сверхдуша, она проявляет себя через внешнюю форму духовного учителя, и через него она дает ему наставление. He's good as the Super Soul. И поэтому Гуру так же хорош, как сверхдуша. But he's not. Но он не является сверхдушой. Okay. Oh, one more. Еще вопрос? То есть в нашей парампаре был представитель ближайшей стугаджи Суджанка Шимати Махарани. I've heard that in our Guru Parampara, Guru is a close, like a confidential servant of Шимати Махарани. Is this the right statement? It's half right. Это наполовину правда. It says in the Chaitanya Charitamrita, well also, that's coming up in one of these verses, the Guru is either an intimate association of Srimati Radharani or an eternal intimate associate of Lord Nityananda. Это наполовину правда, потому что мы будем это обсуждать, еще там будет целый стих, но читание Чайтамрита в комментарии Прабхупады говорит о том, что Гуру является либо сокровенной служанкой Шримати Радхарани, либо вечным представителем Господа Нитянанды. So it can come from Radharani's tattva or from Nityananda Balaram's tattva. То есть он может исходить из Радхарани Таттвы, либо Баларама Нитинанда Таттвы. То есть Баларама Нитинанда Таттвы. When Prabhupada was asked, who are you in the spiritual world? Когда Прабхупаду спросили, а кто вы в духовном мире? Prabhupada said, if I told you, you would faint. Прабхупада сказал, если я вам это скажу, вы просто упадете в обморок. Okay, we'll go on to the next slide. Так, следующий слайд. How is the Guru one? Как Гуру един? So Guru is one. Это Гуру один. How is the Guru one? Как Гуру един? Okay. Someone can read? Кто-то может прочитать? Гуру один, поскольку он приходит в цепи ученической преемственности. Он учит тому же, чему 5000 лет назад учили Брахма и Ясудева. Между двумя наставлениями нет разницы. Хотя приходили и уходили тысячи ачарий, послание остается тем же самым. Guru is one. I'll read it in English. The Guru is one because he comes in disciplic succession. What Vyasadeva and Krishna taught 5,000 years ago is also being taught now. There is no difference between the two instructions. Although hundreds and thousands of acharyas have come and gone, the message is one. And that's from choosing a spiritual master, science of self-realization. So what is being said here is that the Guru may come in different forms. Итак, о чем здесь говорится? О том, что Гуру приходит в разных обликах. At different times. В разное время. But the message is the same. Но послание остается то же самое. Surrender to Krishna. Предайся Кришне. To learn to develop your love for Krishna. Учить тому, как развивать свою любовь к Кришне. Serve Krishna. Служи Кришне. So the message may be given by many persons, but the message is the same. Итак, это послание могут давать разные личности, но послание само остается тоже тем же самым. Sometimes we see when a religious institution gets stagnant and people no longer want to surrender anymore, or they get what they call, just like in some religious organizations, they get very complacent. Как, например, когда религиозная организация, она начинает так загнивать, то есть люди в этой организации начинают расслабляться. Another Krishna, God will send another person to that institution and say the same thing in a different way. Тогда Господь посылает в эту организацию своего представителя, который скажет то же самое послание, но немножко по-другому. Example. Как пример этого. Krishna said in Bhagavad Gita,
Give up all varieties of religion, surrender. Кришна сказал Бхагавад-гите: "Оставь все виды религии и просто предайся мне". Krishna was tough. И Кришна был таким непростым орешком. Он это очень так, такой суровую планку поднял нам. But then he came as Lord Chaitanya. Но затем он пришел как Господь Чайтанья. Same Krishna. Тот же самый Кришна. He said, "Don't worry about surrender". Он сказал: "Не беспокойся о том, что ты нам что надо предаваться. Просто повторяй Hare Krishna. Танцуй. Eat prasad. Ешь прасад". That's surrender also. Это тоже предание. But he says the same thing in a different way. То есть он сказал то же самое, но по-другому. That's how Guru also does the same thing. He makes the message different. He changes the words, but the message is the same. И то же самое делает и Гуру. Он послание оставит тем же самым, но облекает это в разные слова, в разные выражения. It's like saying, if you steal something, например, сказать, что если вы что-то украдете, and someone says, "Did you steal it?" А кто-то скажет: а вы это украли? And you say, "I don't have it." И я скажу, что нету, нет, нету, нет, этого нету. And someone else, and the other person says, "Do you have it?" А другой скажет: у тебя это есть? I didn't steal it. И я это не украл. So, it's using words, but the idea is the same. То есть разные слова, но та идея, она остается той же самой. Okay. So Guru is one because the message is one. Итак, Гуру один, потому что послание одно и то же. Any questions on that? Есть какие-то вопросы? Yeah. То есть, то есть, значит ли это, что у каждого из нас есть какая-то вечная, как ангел-хранитель, да? Does it mean that Guru one? Does it mean that we have every one of us have one personal Guru who is like our every wisher who is taking care of us since time immemorial? Or does it mean that the principle Guru is one? Yeah, the Guru is Krishna. Да, Guru такой есть, это Кришна. He's the original Guru. Он изначальный Guru. And really, he's the only Guru. И на самом деле именно он является единственным. But he empowers other people to do the work of a Guru on his behalf. Но он от своего имени уполномачивает других людей, чтобы они действовали в качестве Гуру. So the answer is, yeah, Krishna. И ответ: да, этот ангел-хранитель — это Кришна. He's taking care of everything. Он заботится о каждом из нас. Yeah. Да, пожалуйста. В древние времена ученик мог принять посвящение от разных гуру последовательно, переходя из одной школы философии в другую, и так он принимал посвящение. А в наше время иногда происходит реинициация, то в каких соотношениях эти разные гуру друг к другу относятся и к ученику? То есть вы имеете в виду, вот в прошлой эпохе было такие, что кто-то в какой-то школе учился чему-то, потом он что-то нового гуру встречает, у него учится и так далее, да? Но в нашей организации у нас есть искон, да, и если кто-то получает реинициацию, то как вы в отношении с прошлым гуру? Да. Гуру между собой, и они ученики. Anyway, he says that in previous ages they used to have many groups, various groups, like one philosophical school, then somebody comes and he learns in this school, then another school, another group, and so on. Repeat the question for everyone. Yeah, I did. Okay. And his question is about our time, because we have ISKCON, and when somebody does reinitiation, takes initiation from another group outside of ISKCON, what are the relationships between different groups, like in previous ages we have different gurus, and which relationships were at that time, and what about now? Well, when Prabhupada was, this is also part of the seminar. Это также часть семинара. When Prabhupada was very sick and looked like he was going to leave the planet, this was in 1967. Когда Шри Прабхупада очень сильно заболел и похоже было, что он мог оставить тело, это было в 1967 году. It was Mukunda
who is now Mukunda Maharaj, as Srila Prabhupada, should we go to one of your god brothers once you leave us? И вот Мукунда, который сейчас стал Мукунда Махараджем, он спросил Прабхупаду, а надо ли нам пойти к какому-то из ваших духовных братьев, если вы нас оставите? Прабхупада became very overwhelmed with sadness. И Прабхупада, он очень так, значит, стал очень, он помрачнел, очень сильно помрачнел. And he said, my spiritual master was not an ordinary person, he saved me. И он сказал, мой духовный учитель был необычной личностью. Он меня спас. So chastity to one's guru is a very glorious and very important principle in the practice of devotional service. И верность, целомудрие своему гуру – это очень и очень важный принцип преданного служения. So within the institution, we may have a shiksha guru and diksha guru, diksha gurus and shiksha gurus. И вот в рамках духовной организации, религиозной организации у нас есть дикша гуру и шикша гуру. And шикша гуру and дикша гуру must also correlate and coincide in their teachings. They cannot teach something different. The шикша гуру cannot teach different than the дикша гуру. И дикша гуру и шикша гуру, они должны свои усилия согласовывать, то есть подразумевается, что шикша гуру не должен учить чего-то, что отличается от наставлений дикша гуру. But sometimes we see because of the unavailability of the association of the Diksha Guru, the Shiksha Guru is with us and can give instructions and guidance as if it was coming from the Diksha Guru. И у нас бывает ситуация, когда Дикша Гуру, он рядом не присутствует, и, но есть Шикша Гуру. И вот от имени Дикша Гуру, Шикша Гуру дает нам наставление и помогает нам в духовной жизни. So outside of the institution, Prabhupada restricted us to get guidance because they may say something different, or they may have a different understanding of the same thing. И поэтому Шрила Прабхупада он ограничил наше общение с кем-то, получение шикши от кого-то вне ИСККОН, вне нашей организации, потому что они могут сказать что-то отличающееся от наставления Прабхупады, либо могут сказать это немножечко акценты поменяв как-то, то есть с другим смыслом, другим пониманием этих наставлений. And then you'll get confused. И вы будете в замешательстве, вы будете не знать, что делать. Okay, we're on Guru is one now. Итак, мы сейчас на том, что Гуру это Гуру один. Could you explain more clearly the difference between Diksha Guru and Shiksha Guru, and who, which Guru we can accept the first, Diksha Guru or Shiksha Guru, or we can just have knowledge from Diksha and Shiksha Guru together? Пожалуйста, объясните. Я повторю, да. Объясните, пожалуйста, вот, отношения между Дикшей Гуру и Шикшей Гуру. То есть, кого мы первым принимаем? Принимаем мы первым Дикшей Гуру, либо Шикшей Гуру, и потом как получается? Получаем либо половину знания Дикшей Гуру и половину знания Шикшей Гуру. Push the next button. Итак, следующий слайд, он отвечает на ваш вопрос. Okay, and then, now you can read your answer. Итак, ваш ответ. Можете сами прочитать его. По своей роли, несмотря на то, что Дикша Гуру и Шикша Гуру находятся в разных отношениях с учеником, оба они равноправные и неотличные друг от друга проявления Кришны. Читание Чаритамрита отделило 1, 3, 4 комментарии. So, it's initiating, instructing spiritual master, and the instructing spiritual master are equal and identical, although they have different dealings. This is from Chaitanya Charitamrita, Adilila 1.3.4. So, it says that the Supreme Personality of Godhead appears in both forms, as the Shiksha and Diksha Guru. Now, your Diksha could also be, in Diksha is also Shiksha. Итак, здесь говорится о том, что Верховная Личность Бога проявляет себя в обеих формах, как Дикша Гуру и Шикша Гуру. Но важно, что Дикша Гуру, он также является Шикша Гуру. Diksha means initiation. Дикша значит инициация. Shiksha means instructions. Шикша значит наставление. One can get instructions from many
For many, but one can only have one Diksha Guru. Наставление можем получать от многих личностей, но Дикша Гуру у нас только один. And now those instructions that you get from Shiksha Guru cannot be contrary to the instructions and guidance you get from Diksha Guru. They should support those instructions. Наставления, которые вы получаете от Шикши Гуру, не должны противоречить наставлениям, которые вам дает Дикши Гуру. Они должны поддерживать его наставления. Okay, question. Итак, вопрос. What does it mean by different dealings? Anybody know? Как это понять, что они по-разному действуют? То есть они находят. Как понять, что Дикши Гуру и Шикши Гуру находятся в разных отношениях с учеником? Different dealings. Yes, way, way in the back there. Там далеко-далеко сзади. Степень ответственности разных. Different level of responsibility. Yeah. Commitment. Different levels of responsibility, different ways to carry out that responsibility. Да, разные степени ответственности, и они по-разному эту ответственность на себя принимают. Now, in our society, we formalize diksha. В нашем обществе мы формализуем, как сказать, подчеркиваем дикшу. But shiksha is quite informal. И шикша остается такой неформальной линией. To really bring our society to a higher level of spiritual, what we say, accountability and responsibility, it would be a good idea, to use it, to formalize shiksha also. И в нашем обществе, если мы хотим, чтобы оно стало здоровым, чтобы оно поднялось на более высокий уровень, то хорошей идеей было бы, чтобы мы формализовали также и шикшу. And that's been discussed. If we could formalize shiksha that way, you would go to this person who is your shiksha guru, and you would, that would be your shiksha guru. You couldn't go to other persons, and you would get guidance in a regular way from your shiksha guru also. И то есть подразумеваю, что у вас может быть шикша гуру, официальный шикша гуру, к которому вы можете регулярно обращаться и получать от него наставления и поддержку руководства. So that would make it more easier to practice Krishna. Now we have what they call the counselor system, the mentor system, like that. That's somewhat of a shiksha system like that. Это или поможет нашим ученикам прогрессировать, как у нас сейчас уже есть кураторская система, система наставников, и это уже шаг в этом направлении. So as we respect our father, we should respect our uncles and also. Итак, подобно тому, как мы уважаем своего отца, мы должны уважать наших детей. Yeah. Дяди наши. Дяди, их может много. Any other questions about how the guru is different? Какие-то еще есть вопросы касательно того, почему гуру отличается? Как он по-разному проявляет себя? Да, пожалуйста. Погромче, пожалуйста. А вы сядьте поближе. Много вопросов задаете. Хорошо. Give him the microphone. Give him your mic. Спасибо. Вот в резолюции ZBC сказано, что, ну это, да, сказано, что Шикша Гуру в ИСКОН является Шрила Прабхупада. И каждый преданный ИСКОН должен, ну это непосредственный Шикша Гуру каждого ИСКОН. И даже обязан быть Шикша. Вот. И тут вопрос возникает, если наставления Шрилы Прабхупады расходятся с непосредственным инициирующим гуру, что тогда? Кого принимать в сторону и как в этой ситуации действовать? He says that Shri Prabhupada is our Shiksha Guru as we have in TPC resolution. And what to do when our Shiksha Guru says something different from what Shri Prabhupada said? He doesn't say something different. Но Дикша Гуру не говорит ничего отличного от того, что говорил Шрила Прабхупада. You have to get a clarification. И если такое происходит, вам нужно переспросить, уточнить у духовного учителя. The spiritual master is representing Prabhupada. He can't say something different. Потому что духовный учитель, он представляет Прабхупаду, он не может говорить что-то отличное. He can explain what Prabhupada said in different ways. Он может немножко более
понятно объяснить нам то, что сказал Шри Прабхупада. But he can't go against Prabhupada's points and teachings. Но он не может говорить что-то, что противоречит тем моментам, которые установил Прабхупада в своих наставлениях. So, if you hear something that sounds different, you have to get a clarification and ask questions. И если вы слышали что-то, что отличается от того, что говорил Шри Прабхупада, вам нужно обязательно это уточнить у своего духовного учителя. Now, if it's obviously different, но если это очевидно отличается, then it becomes, you say to your spiritual master, this is different than what Prabhupada said, and he will have to explain. Вы приходите к своему духовному учителю и говорите, вот Гуру Махараджа, вот это вот вы сказали, это отличается от того, что сказал Шри Прабхупада, и Гуру должен вам это все объяснить. Объяснить, почему он так сказал. But we, this is part of the seminar also, that the persons who are initiated by Prabhupada, who are his gurus in the movement, have to very carefully represent Prabhupada in all aspects of their teachings and their dealings with others. Это часть нашего семинара, и как он здесь, то важный момент, что те, кто сейчас являются дикши гуру, кто от имени Шри Прабхупады дает посвящение, они должны очень тщательно представлять наставления Шри Прабхупады и его пример. Personalities are different. Личности могут отличаться, конкретные личности. Explaining things in different ways sometimes appears to be different. И они могут иногда вот объяснять ту же самую истину немножко по-другому. И это может казаться отличным от Шри Прабхупады. Now there's two things. Есть два момента. You're getting into some really interesting points here. Вы затронули очень интересный момент. There's a fundamental principle. Есть фундаментальные принципы. And there's a detail. А есть детали. Fundamental principles you can't change. Какие-то ключевые моменты нельзя менять. The details may change according to time, place, and circumstance. Детали могут меняться в соответствии с местом, временем и обстоятельствами. I'll give you an example of what Prabhupada did. Я приведу пример того, что сделал Шри Прабхупада. He came to the West. Он пришел на Запад. And he gave women equal status within the temples as men, which was never done before. Он дал женщинам равные полномочия в храме вместе с мужчинами, хотя до этого никогда ничего подобного не происходило. So that's a detail. Это деталь. So the question is, how do you know when to change a detail? How does a guru know when to change a detail? И возникает вопрос, а как гуру вообще может понять, вот когда он может эти детали изменять? And Sutikirti Prabhu asked Prabhupada that question. How do we know the difference between a detail and a fundamental principle, and how do we know who is authorized to change a detail? Sutikirti Prabhu спросил Шри Прабхупаду, он спросил у него, а как нам понять разницу между важными, ключевыми, фундаментальными принципами и деталями, и как и кто может менять детали? Prabhupada said that takes intelligence. Прабхупада сказал, для этого требуется разум. That was his answer. Такого было ответ. So, I mean, the spiritual master may see, oh, according to time, place, and circumstance, we can adjust this principle of preaching, it's usually about preaching, how to preach in different ways, that was different than the way Prabhupada preached, but still, it's relevant to today's society, today's mentality. И вот, к примеру, духовный учитель может видеть то, что какой-то принцип, который учил Прабхупада, в особенности это касается проповеди. Вот. То есть это надо проповедовать немножко по-другому, учитывая настроение людей, учитывая место, время и обстоятельства. It's not like you're creating something new. You're taking a principle and applying it according to the social system and the mentality of the people you're working with. Это не то, что вы что-то новое придумываете. Нет, вы берете принцип и применяете этот момент в соответствии с социальной структурой общества и умонастроением людей. So guru cannot change fundamental principles, but he can adjust details according to how best to present Krishna consciousness. Итак, гуру не может менять принципы, но детали он может менять в соответствии с тем, чтобы это было удобнее людям принимать сознание Кришны. But the spiritual master can't tell you to break a principle. If he tells you to break a principle, then you don't follow that.
Но, конечно же, духовный учитель не должен говорить вам, что вы можете нарушать регулирующие принципы. Если он вам это скажет, вы не должны этому следовать. Отойди. Вот же, пожалуйста. Ученик полностью удовлетворен в отношениях со своим дикшагуру, он получает все наставления, и у него нет шикшагуру другого какого-то. Является ли это признаком отсутствия смирения, то, что он не смиренный, вот у него гуру есть, и он никого другого не хочет принимать, да? When somebody has close relationships with his dikshaguru, and he's getting all needed shiksha from his dikshaguru, and he doesn't take anybody else outside as a shikshaguru. Does it mean that such a person is not humble enough? He's getting instructions from one shiksha guru. From is this not? No, this is I'm getting a clarification. Of yeah, he has one shiksha guru who is the shiksha guru at the same time. His main shiksha guru, he gets all needed shiksha from his shiksha guru, and he doesn't need any shiksha guru. That's fine. If he's getting everything he needs, she's getting everything he needs, and that's perfect. Да, если он или она получает все, что ему или ей необходимо от дикши гуру, то это совершенно. But if they're not getting what they need, then they should. Но если они не получают то, что им необходимо, то тогда нужен дикши гуру. That means they have to be making progress. That means they have to be making spiritual progress. Это значит то, что им надо как-то все-таки прогрессировать духовно. If they say I'm getting everything, but they're not making progress, then they're not getting everything. И если кто-то говорит, что я все получаю из своего духовного учителя, но не прогрессирует при этом, значит он не все получает. Yeah, it's okay. That's fine. Yeah. Question? Вопрос, пожалуйста. То есть это не обязательно, что мы должны какое-то официальное принять. То есть, и сказать, я хочу принять вас, свою шикшагуру. То есть достаточно ли просто, что вы сидите на лекции, у вас есть много шикшагуру, от которых вы получаете наставление, и вам этого достаточно, и вам не нужно кому-то еще подходить и говорить, что можно вас принять своим шикшагуру. Да, или нужно принять. Или же нужно все-таки так официально сказать, да? When somebody sits in the lecture, he gets many shiksha from many different speakers, instructions, and he's satisfied. And does he have to find somebody to make him official shiksha guru, like to formalize those relationships? Or is it just enough to get shiksha from various persons? It's okay, as long as it's not contrary. Да, это хорошо, если это не противоречит. The danger is when you have a lot of shiksha gurus, you pick and choose which instruction you like. Проблема в том, что могут быть противоречия. У вас есть много шикша гуру, и вот вы выбираете, вот, какие наставления от кого принимаете. То есть вам нравятся такие наставления, от одного от него принимаете, другие от другого принимаете, и как бы под себя все построите. Like sometimes I give you an example. Так я вам приведу пример. People come to me with some problem or some question. Люди приходят ко мне с какими-то вопросами или проблемами. And then I generally ask them, who else have you talked to before me? И обычно я спрашиваю, а с кем вот еще вот вы обсуждали этот вопрос до того, как прийти ко мне? And what did they say? И что они говорят? Because, you know, they may have already gotten the advice they need, but they don't like it. И очень часто происходит, что они уже получили тот совет, который надо было им дать, но этот совет им не нравится. So they keep going until they find the advice that they like. Поэтому они продолжают ходить, вот, задавать этот вопрос, чтобы получить тот совет, который им понравится. That's not. That's cheating. Это обманщики. But
Therefore, it's good if you can have one Shiksha Guru, one Diksha Guru. That would be ideal. No, one, of course, one Diksha Guru and one main Shiksha Guru that you always get, you know, clarification, guidance when your Shiksha Guru is not available. То есть самое лучшее это когда у вас есть один Дикша Гуру и среди многих Шикша Гуру есть один главный Шикша Гуру. Тот, кому вы можете прийти и получить наставление, вот тогда, когда Дикша Гуру недоступен. Okay, there's one more point that we should cover in this lecture, and this is on the same point. How is the Guru different? We lost it. Yeah, just my laptop switched off. Okay. While he's bringing up the next slide, any more questions? We can take another question. Может быть, есть какие-то вопросы еще, пока компьютер у меня реанимируется? Give him the microphone. Пожалуйста, возьмите. So you don't have to repeat it. Вот когда преданный получает милость от своего Дикши Гуру и не прогрессирует, соответственно, вы сказали, что он получает милость не в полном объеме или не получает ее. По какой причине он не получает ее? Потому что он не искренен или же у него слабое желание? Okay, his question in English now. Почему он не прогрессирует? В неискренности преданного или же в его, ну или неискренности, или нежелание его, то есть у него слабое какое-то желание. When somebody has Diksha Guru and he keeps getting instructions from his Diksha Guru, but still he doesn't make progress in spiritual life. What is the problem? Is this the problem with the disciple or with the guru? Well, getting an instruction is part one. Learning how to carry it out is part two. Так, первый шаг это получить наставление, а второе это следовать этому наставлению. Therefore, you need a question: how you can carry out the instruction? Поэтому вам нужно задавать вопрос о том, как мне следовать этому наставлению, которое я получил. And if it doesn't work, then go back and get another instruction. Если не получается, вы должны прийти к своему духовному учителю и попросить, чтобы он дал какое-то следующее наставление. See, here's one thing you should remember. Вы должны помнить одну важную вещь. Someone asked Prabhupada, do you know everything? Кто-то спросил Прабхупада, а вы все знаете? Prabhupada said, no, I am not Krishna. Прабхупада сказал, нет, я не Кришна. But I know what I have to know. Но я знаю то, что мне нужно знать. In other words, he said, I know how to teach my disciples. Я знаю, другими словами, сказал, я знаю, как учить своих. So one thing a guru has, and that is Krishna is empowering him and directing him how to take care of his disciples. И вот этот момент в том, что Кришна учит и уполномачивает гуру в том, как гуру должен обучать своих учеников. That he knows how to do. Вот это гуру знает. It takes time for you to understand that, but if you follow the instructions, you'll see the instructions work in due course of time. И для ученика часто требуется какое-то время, чтобы принять этот момент. Но если он будет следовать наставлениям, то он сможет это увидеть, как через гуру Кришна действует. You have to have that faith. У вас должна быть такая вера. Okay, next slide. This is the same principle again. Да, следующий слайд. How is the guru different? Someone read. Как гуру отличается? Я спросить хотела, как дикши. You can ask the question after. Давайте потом вопрос зададите, сейчас пока прочитайте. Because we're running out of time. Я, может быть, тут другой прочитайте. По духовному уровню освобожденный ачарья и гуру не может совершить ни одной ошибки. Однако есть те, кто не настолько возвышен и может совершить ошибку. Но тем не менее, строго следуя ученической преемственности, может действовать в
качестве гуру и ачарьи. By qualification, a person who is a liberated acharya and guru cannot commit any mistake. But there are persons who are less qualified and not limited, liberated, but still they can act as a guru and an acharya by strictly following this simplex succession. So there are gurus on different levels of transcendental realization. Итак, есть гуру на разных уровнях духовного сознания. So, okay, let me just give you. So the question is, how is a non-liberated person can act as a guru? The answer is here, if they strictly follow the disciplic succession. И вопрос был таким, как неосвобожденная личность может действовать в качестве гуру, и ответ строго следуя ученической преемственности. So there are gurus that on Uttama Adhikari, which is the highest plan, and then there's those on Madhyama Adhikari. Есть гуру, который находится на высшем уровне Uttama Adhikari, и также те, кто находится на уровне Madhyama Adhikari. So Madhyama Adhikari is not, he may not be liberated, but he's acting in the position of a spiritual master. If he follows strictly his spiritual master and teaches accordingly, then he can also bring his disciples up to the level of where he is. Итак, может быть не освобожденная личность, но если она следует очень строго наставлениям своего духовного учителя и ученической преемственности, то тогда она, такой человек, он также способен привести учеников до того уровня, на котором он сам находится. So there's different levels of gurus. Так есть разные уровни гуру. Question? Okay, can I ask you a question now? Сейчас можете свой вопрос задать. Один в том, что как Шикша и Дикша согласовывают свои наставления, вот, и... Давайте по одному. Вопрос, как Дикша-гуру и Шикша-гуру должны согласовывать свои наставления? Дикша-гуру и Шикша-гуру should cooperate, correlate their relationships so that they will be the same? Well, before you take a Shikshaguru, you should ask your Dikshaguru if this person would be a good Shikshaguru for you. Перед тем, как выбирать Шикшигуру, вы должны спросить своего Дикшигуру, а будет ли этот человек, от кого вы хотите выбрать Шикшигуру, достойной личностью? I know personally, there are certain guru persons who are Shikshagurus in our movement, who are qualified, and if my disciples ask me if they can take as a Shikshaguru, I would say no, because their moods are different. Как, например, вот у меня есть, я встречался с ситуациями, когда есть много квалифицированных шикшигуру, и мои ученики спрашивают меня, а могут ли эти люди вот быть для нас шикшигуру? Я говорю, что нет, потому что их настроение отличается. So you should confirm it with your dikshaguru before you accept a shikshaguru. Поэтому прежде чем выбирать шикшигуру вот, конкретно вот так вот формально, официально, да, вы должны подтвердить это у своего дикшигуру. Okay. Отвечает? See, in that way there's no conflict, no difficulties. Таким образом не будет конфликтов и каких-то противоречий. И второй вопрос вот по вот этому слайду. На какой какой ступени человек может предпринять как гуру и на анархо неврикиди или на нижней. На какой стадии должен находиться гуру, чтобы он мог действовать, начать действовать как в качестве гуру? Анартха неврити, нишка или выше, да? Да. Which level should guru achieve before starting taking disciples and acting as a diksha guru? Should it be anartha neviti, nishtha or higher? Question? Yes, what was the question? Sorry. For example, we have guru, and she's asking about what is, should be guru's qualification, guru's spiritual level, before he starts acting as an official diksha guru, taking disciples. Should it be anartha nibhita level, or nishtha level, or higher?
How can you tell? А как вы можете сказать вообще, кто где? How are you going to tell? Кто будет это определять? So there's a process. Итак, есть определенный процесс. The process is institution instituted by the society to designate who is qualified to act in that position. Вот наша организация должна определить, кто квалифицирован для того, чтобы действовать в качестве гуру, дикшигуру. How do you, can you, we can't even tell where we're at with the speaker, but we can tell where somebody else is at. Мы не можем даже касательно самого себя понять, где мы находимся, что же говорить о том, чтобы оценить чужую гуру. At least anartha nivritti. По крайней мере, anartha nivritti. If he's still anartha, then he's not guru. He's full of anarthas, he's not a guru. Если, да, то есть гуру должен какой-то уровень, если у него слишком много анарт еще, то он не сможет действовать как гуру. Does it mean that he has to completely overcome anartha nivritti and reach nishtha or on some higher levels of anartha nivritti? It's okay. Yeah, it has to go past, it has to be at least nishtha. То есть, по крайней мере, должна быть ништа. Anartha means, you know, fallen. Anartha значит падший. How's he going to teach if he's full of anarthas? Как вы можете учить, если вы полны анартха? How's he going to guide? So was some questions back there, yeah. Там где-то сзади вопрос. Can stand up? Пожалуйста, встаньте и очень громко скажите. Второй микрофон. То есть первое, это что значит подразумевается под ошибками, которые может совершать неосвобожденный гуру. И второе, что значит строго следовать ученической преемственности. It mentioned that one may commit some mistakes, make some mistakes. What does it mean? Which mistakes he can make? And second one, what does it mean to strictly follow the succession? He doesn't make philosophical mistakes. Он не совершает философские ошибки. He may make errors in practical application. В каком-то практическом применении принципов он может совершать ошибки. They're not major mistakes. Это небольшие ошибки. He's not completely versed in all the aspects of he doesn't have complete transcendental vision. So he's still working within the philosophical principles as opposed to the realized level. То есть он еще не достиг. There is realized knowledge and there is philosophical understanding of realized knowledge. То есть есть реализованное осознанное знание и есть философское понимание вот этого вот знания, которое содержится в священном. So he may not be unrealized, but he has an understanding of the philosophy. So even though he's not realize he can still act as a guru, but because he's not in complete transcendental vision, he may make some mistakes in application. То есть он может не обладать совершенным трансцендентным видением. Он знает философской точки зрения вот принципы, как надо действовать. Но поскольку вот полного видения у него нету, он может практическим каких-то применением этого знания совершать ошибки. But if he surrendered, Krishna will correct everything. Но If guru surrenders, yeah. If the guru is completely surrendered to Krishna, then Krishna will take care of his disciple, even though he's, you know, making a mistake. The disciple will be protected. Don't worry. То есть не беспокойтесь, ученики будут защищены. Если гуру полностью предался Кришне, и даже если гуру какую-то ошибку совершит касательно своих учеников, то Кришна позаботится и он это исправит. Krishna will protect the disciple. Кришна защитит учеников такого гуру. Okay, we got two more slides before this lesson ends. Так, нам остается еще два слайда. Okay. Прочитайте this one. Вот этот прочитайте. Различие гуру по степени ответственности. Духовного учителя, который первым дает знание духовной жизни, называют ватман прадаши гуру. Духовного учителя, который дает освящение, согласно правилам шастры, называют дикшу. Yeah, this is also
by commitment, the spiritual master first gives information about spiritual life. It's called Varma Pradarshika Guru, the spiritual master who initiates according to the regulations of the Shastra. Is called Diksha Guru, and the spiritual master who gives instructions for elevation is called the Shiksha Guru. So here, again, how the gurus are different and how there are different dealings with the spirit, with the prospective disciple, but still the guru is one, but at the same time, different roles they play. Опять-таки разные роли духовных учителей, как гуру он один, но разные гуру, они по-разному действуют. Да, то есть они играют разные роли в своем руководстве учениками. Go to the next slide. Еще следующий слайд. Here's the last slide. Это последний слайд на сегодня. Okay. Гуру един с Верховным Господом и отличен от Него. The Guru is one with and different from the Supreme Lord. Which means there's Krishna who is being served and Krishna who is serving. Krishna who is serving is the Guru. That's why there was that famous story. Как есть два гуру, то есть есть гуру, который служит, и это гуру, и гуру, которому служит, это Кришна. Prabhupada was in 26 Second Avenue. И знаменитая была история, Прабхупада был на 22-й авеню. He just gave the first initiation. Он только что дал первое свое посвящение. And he gets up and he gives a talk. И он дает читать лекцию во время инициации. And then the last few lines in the talk, he said, and one should worship the guru as God. И последние два предложения, которые он сказал об этом в этой своей лекции на инициацию, гуру нужно поклоняться как Богу. And then he walked off. И вышел оттуда. Everybody was shocked. И все были просто в шоке. Now he's saying he's God. Теперь он говорит, что он Бог. Before he was saying anybody who says they're God. Their dog. Now he's saying he's God. До этого он говорил, что каждый, кто он говорит, что он Бог, на самом деле он дог, он собака. Теперь он сам говорит, что он Бог. Everybody was confused. Все были сбиты с толку. Except one person. Кроме одного. Who understood? Человек, кто понял. He said he's not saying he's God. Он сказал, что он не говорит, что он Бог. We should see him like that. Мы должны видеть его как Бога. And if we worship the Guru as good as we worship God, then we are actually worshiping God directly through the spiritual master. Если мы поклоняемся Гуру так же, как мы поклонялись бы Богу, то на самом деле мы Богу поклоняемся через посредство духовного учителя. He's not God, but he's in the role of an ambassador. So you treat the ambassador as if you were treating the king the same way. Он не Бог, он играет роль посла какого-то государства. И вот когда вы относитесь, то есть когда вы общаетесь с послом, вы должны относиться к нему так же, как вы общались бы с царем или президентом той страны, которую он представляет как посла. So, non-different, but at the same time different. Итак, гуру не отличен от Бога, но в то же самое время отличается от него. And that's very difficult because sometimes we see the guru, we see, you know, he looks like an ordinary person, he acts like me. Это трудно, потому что когда мы видим гуру, мы можем принять его как обычного человека. Он такой же, как я, поступает так же, как я. He likes pizza. Ему пицца нравится. And ice cream. И мороженое. What kind of guru is that? Что это за гуру такой вообще? He's supposed to like chapatis and kachoris. Он должен любить только чапати и качори. He's not a real bona fide Vedic guru. Это не настоящий авторитетный ведический гуру. Something like that. Вот такие сомнения могут приходить. So, if we look, observe the external behavior, sometimes it looks ordinary. И когда вы так вот смотрите на внешнее поведение человека, гуру, он может показаться обычным человеком. But the point is here, he's a confidential servitor of the Lord, and so he should be respected and honored on the same level as the Lord. Но важно это то, что он является сокровенным слугой Господа, и к нему надо относиться на том же уровне. Shall I show the next slides? Because that was the last one. I'm sorry, go ahead. Давайте почитаем. Сакшат Харитвина,
Сакшат непосредственно Хари Твена, обладающий качествами Хари. И это из Гурбаштаки духовного учителя следует почитать так же, как и Верховного Господа, поскольку он самый сокровенный слуга Бога. Шри Кришна Чакравати Такур, Шри Гурбаштака, стих номер 7. Okay. That ends the lesson. Итак, это заканчивает наш первый урок. One more question. И мы можем еще принять один вопрос. Там Матаджи сзади. Громче, пожалуйста. Если у нас нету близких отношений с Дикшагуру, да, но тем не менее из его лекций, из наставлений других старших учеников, других старших преданных, мы получаем все, что нам необходимо. Да? И вопрос в том, надо ли пытаться эти наставления выстраивать. Я только не понял, с Шикшагуру другими или с Дикшагуру, лично близкие отношения. Да, личные отношения с Дикшагуру. Дикшагуру, да, надо ли тесно отношения? Это письма, да, как-то лично служить ему, да? She's asking when somebody has Diksha Guru and she or he have everything from his instructions, like from his lectures, and then all doubts get dissipated, and also through another different devotees all answers she or he gets. She or he doesn't have personal relationships with close personal relationships with Diksha Guru. Does it mean that we have to try to develop such kind of close relationships? Means writing letters, doing personal service or whatever. It would help. Это поможет. It would help. Это поможет. Thank you. Спасибо большое. Шрила Прабхупада ки. И мы сидим сейчас со Шрилой Чандрамоной с вами Махараджа ки. Hare Krishna. Tomorrow we'll talk about the founder Acharya. Завтра мы будем говорить о Ачарье основателе.